Письменники-фантасти часто використовують ідею про паралельні світи. А такі паралельні світи, вони навколо нас. І один з таких світів це світ інвалідів. Людей, про яких ми теж дуже мало знаємо. Навіть коли ми хотіли зробити про них передачу, багато з них відмовились в ній приймати участь. Як же живуть ці люди, на що вони надіються? Хтось із них взагалі вже ні на що не надіється. Трудно жити! Идусь у меня это -го півгоду було. было. Куда-нибудь сама? Ну что, если я не боюсь, то никуда. Нема такого, щоб я не плакала. Я всегда плачу. Мы оба инвалиды должны быть инвалидами. А нам никто же не, никто не помогает. Никакого внимания. Никто никакого внимания не обращает. Потерял зрение, никто, ни, ни, никакого внимания. Пока видел, пока работал даже сверх, уже на пенсию я должен идти, а я работал все равно. И раз просишь, Господи, да убрал уже, ну что это за жизнь? А дехто из инвалидов надеется лишь на свои силы, да еще на Бога. Такою перед нами предстала семья инвалидов Никитенков. Ивана Тагалины Ну, я думаю, наверное, только это. Господь допомагает. Наше материальное положение, то мы здесь получаем пенсию по 40 гривнов. Вот. И вот это получается за квартиру здесь уходит одна пенсия у нас. Оплата. И поэтому мы вынуждены вот это как-то зарабатывать себе. Ну, мы занимаемся торговлей там. печенье, конфет продаем. Конечно, это... Малый доход, в общем-то, мелочь. В лучшем случае, так, если где-то мы заработаем еще одну пенсию, вот, если сейчас, еще где-то 40 гривен в месяц. Но, ну, наверное, и этого даже не получается. Летом, конечно, нам проще, потому что у нас есть дача, за счет дачи мы живем, и себе запасы делаем, и продаем часть, так сказать, продукции. Года 4-5 назад... Ще якісь разові допомоги. Я одержав тільки від своєї структури, так як я бивший пожарник, то від системи МВД, значить, я оце одержав. І це було все. Так, да, і все. Більше я ніколи ні від кого нічого... Ні, вибачте, раз нам допомогли соцбез, ну, значить, нужен був велосипед, тому що нам передвігатися, ми без велосипеду не можемо. Потому что, чтобы Галю куда-то свести, нужно на чем-то. И поэтому мы, значит, попросили, чтобы нам велосипед дали, то нам помогли, значит, выделили средства на велосипед. Я все делаю, что... что... могу, то все делаю. И сапаю сама, и... и... стираю сама, и убираю сама, посуду мы и готовлю. Все сама делаю. Кроме что? того, что я раньше занималась, я много вышивала сама. Рисувала, вишивала, в'язала в всі ручні роботи, які є, то я, я все вмію зробити. Взагалі, тут дехто так підходить і надай каже, ну це тобі ваня, мабуть, дуже важко мов з нею. Бо це ж тобі треба і їсти там, варити, і стирати за неї там, і, ну і взагалі і в туалет там водити, і вдягати, і роздягати, і все. Так я оце скажу, що коли я сам оце жив, то мені було важче. Одному, важче було одному, ніж зараз. Хоча, звісно, я деякі роботи і виконую такі, що її вдягати, допустимо, треба там, або піднімати там по лісниці там, як додому, або ще що. Ну, вже, ну як мужчина, їсти я взагалі не дуже люблю варити, щоб так, щоб кожен день, ще раз в неділю я можу. Їсти вона з варе. Несмотря на те, що в неї оце, такі руки, ну вона все одно і почистить картошку. Ну, все зробить сама. Оце тільки якщо вже дете щось там треба зняти. Підняти, може, важке таке, або где воно високо, вона не може вже. І з балкона принести, то це вже я там роблю. Ну вона оце мені каже оце утра, от піди те, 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 те мені зроби, наготов, щоб то воно все стояло. І вона вже цілий день оце робить. Я можу десь піти, і вона пів дня, то готує вже сама без всякої допомоги. І потім вона ж є добре і обшиває мене. От. Багато деякої одіжок, по суті, я ношу те, що вона обшила. Ну, потому что, если я, так сказать, не небогато живем, то приходится вообще-то сами себя обшивать. Ну, шьет носки, рубашки, штаны мне, по сути дела. То я вот это вот ношу так. И шьет в основном э, с отходов. Сделает, что вот государство, оно не может как-то вот додуматься, чтобы с отходов. Они их выкидают, а мы их берем из этих отходов. Вот она может сделать такую вещь, что... Она ничем не хуже, которая сделана не из отходов. Там под низом, -то. на тобе рубашка, которая еще. Ну, ну да, ну, она же под низом. Вот дивимся иногда, где-нибудь на вокзалах, на базарах ходят люди и милостыню там выпрашивают. Ну я вот так смотрю, они намного здоровее, чем моя Галя. А ходят вот с протянутой рукой вот. Я как-то думаю, это вот это я буду выглядеть так, как они. И Галя моя тоже говорит, я пока есть что кушать, с голоду не умираем, то мы не пойдем просить. Это уже только в крайнем случае, если мы уже ну, не сможем. А так, вообще-то мы надеемся на Бога и обращаемся, молимся к Богу, благодарим Господа каждый день за то, что Он нам дает хлеб насущный. Часто именем инвалидов прикрывается для того, чтобы наблагодеять для своей кишени что-нибудь, а потом втекти. Мы уже не раз сталкивались с такими благодейными фондами, та инвестиционными компаниями, які потім зникали невідомо куди. Чому ж так легко користуватися прикриттями інвалідів? любой организация, это чисто мое, конечно, мнение, что всегда найдутся люди, которые не просят себе в карман положить. И всегда получается так, что если даже кто-то выделит какие-то средства инвалидам, и если он их непосредственно сам не раздаст конкретно каждому человеку. Вот, а какому-то обществу даст понадеяться на это общество, что, мало это общество распределит там как-то, то в лучшем случае, как я считаю, что если часть дойдет этих денег до потребителя уже до нас, то это слава Богу. А вообще даже, наверное, и того не доходит, наверное. Инвалидов вообще легко вообще-то обмануть. По сути дела, инвалиды это престарелые люди, которые уже старые, есть даже, ну, уже там какая-то старушка, она уже и соображает плохо, уже у нее склероз и все. Она уже плохо ориентируется, что творится в мире. Она уже не знает тех законов, какие есть, которыми она могла бы защититься. Вот. Потом люди-инвалиды, они же, по сути дела, большую частью сидят дома. Им они меньше знают мир, им сложнее пойти, допустим, чего-то добиться, пожаловаться. Вот если, допустим, моя Галя, она сама вообще не в состоянии никуда не пойти, она только лишь может дома сидеть. Это, если она должна куда-то пойти, что-то пожаловаться, значит, кто-то ее должен носить. Вот. А мне носить, допустим, ее, или даже самому ходить, я тоже инвалид, мне тоже тяжело. Хоть я могу ходить, еще, слава богу, но у меня постоянно болит голова, я тоже не в состоянии. Нервные нагрузки такие на себя это... Как-то нагружать вот это так вот. И ведь это хождение, это ж хождение по мукам, это какая нервотрепка. А допустим, у меня не в растении. Мне нельзя нервничать. А это же как раз ну, одно другому противоречит вообще-то вот. Это очень сложно. И поэтому, конечно, очень легко пользоваться, что инвалиды, они не будут, так сказать, возмущаться. перешкод чому-то добиваються, тому що вони безпомічні. Їх легко вообще-то обвести ...вокруг окіл пальця, даже если многие инвалиды й будуть понимать, что их обвели, где-то там обобрали. Они не в состоянии просто защититься. Завжди в захваті бувають інваліди і від тих, хто керує їхніми громадськими організаціями, їхніми об'єднаннями. Даже робили якісь збори, і ми даже за те збори вообще нічого не знали інваліди. Для кого те збори, я не знаю, хто там, чи там влатки избрані. Люди, чи хто, коли ми почали вже потім після зображення добиватися, що як це так собрання було, ми члени общества, ну інвалідів, і ми навіть не знали, вони об'яснили, що ніякого не було, то тільки самі там своя ячейка зібралася, яка там ячейка, є, так і не поняла. Ну, поближче до начальства, підмазуються, то ті, звісно, кращі, а які? ну я думаю, просто що ті люди, які значить, допустим, не вгодні, то может не грею то он конечно их сделает так, что они будут подальше от него, просто-напросто, он просто, не, не допустит я читаю вот в газете, что такая эта организация там или общество какое-то перечисляют деньги значит в общество инвалидов или какое-то частное лицо какие-то свои сбережения, которые он где-то кровью и потом заработал, он их значит перечисляет в общество инвалидов мне даже жалко таких людей, почему, потому что эти деньги, они до нас не доходят. И кому они там идут, куда, я вообще без понятия и не знаю. А еще существуют официальные организации официальные, которые должны надавать допомогу людям, которые потерпели, в том числе и инвалидам. Одна из таких организаций – это патронажная служба, Снова для нас новое. Значит, наше отделение социальной помощи на дому работает в структуре объединения реабилитации инвалидов престарелых Калина. Значит, в объединении работает 25 социальных работников, значит, которые обслуживают 290 человек. 11 человек социальных работников обслуживает села Дмитриевского сельского совета. И 3, 14 человек обслуживает наш город. Значит, наши социальные работники очень много оказывают, очень большую помощь нашим людям, которых мы обслуживаем. Значит, они оказывают услуги до 25 видов услуг. Значит, много всяких услуг можно перечислить. Это покупка и доставка товара, продуктов, питания с магазина или рынка, оформление всяких документов, значит, оформление субсидий, оплата коммунальных и других платежей. Если человек нуждается, значит, в помощи, ему нужно выписать лекарства, значит, выписывает, выписывает. Рецепти, вот і якщо человека положили в больницу, значит, значить проведуть соціальний його в больниці. Раз в неділю вони проводять уборку поміщення і раз в місяць генеральну уборку поміщення проводять. Якусь надію, ще мають ті люди що прийдуть у центр, який знаходиться за моєю спиною. Це центр реабілітації інвалідів та людей похилого віку Калина. Він відкритий вперше не тільки в області, а й всій Україні. Наш важкий час. Чим займається цей центр? Яку допомогу він надає? І що від цього мають люди? Все-таки надію чи ні? Інвалідам першої, другої і третьої групи ми медицинську допомогу, оказуємо. Значить, у нас є маніпуляційний кабінет. Тренажерный зал, где проводится лечебная физкультура, где проводится работа на тренажерах, массаж. У нас дневной стационар на 25 коек. Значит, у нас приходят инвалиды, принимают процедуры, отдыхают там потому что у нас дневной стационар работает с 9 часов утра и до 6 часов вечера. Они приняли процедуры, отдыхают, потом опять принимают, и так у нас до 6 часов вечера. Вот. Ну что, у нас уже, мы работаем с 24 числа, с 25 числа фактически октября. У нас уже есть, так сказать, свои маленькие наработки. Люди идут сюда охотно. Сначала приходится уговаривать. Идти на тренажеры, идти на лечебную физкультуру. Почему? Потому что это люди инвалиды, которые на себя получили группу инвалидности, махнули на себя рукой, что они никому не нужны, ничего. И здесь, начиная они, и общаясь, и занимаясь лечебной физкультурой и этот самый, и на, на, на тренажерах, на массажах, вы понимаете, эти люди буквально оживают. Они чувствуют, что они приобретают вот, ну свою, возвращается их работоспособность. И вы знаете, просто даже удивляешься, что другой раз приходит умирающий, и потом 3-4 дня, я уже смотрю, уже сам тянется сюда, кормят э, обедами. Но обеды эти, как называется по-украински, добро, доброчи, доброчинность. Вот. Вот, целый месяц они пользуются этим. Значит, у нас варятся на 20 человек ежедневно. Вот, они приходят, кроме субботы и воскресенье. Вот, э, у нас повар есть, который занимается этим, но один повар. Она успевает. Качество обеда неплохое. Мы занимаемся в основном, как всем понятно, это лечебная физкультура и реабилитация, восстановлением утраченных функций и органов. К нам приходят больные с параличами верхних конечностей, нижних конечностей и других отделов с различными заболеваниями, со сахандрозами, артрозами, артритами, полиартритами. И мы стараемся по мере возможности восстанавливать утраченные функции органов. Занимаются больные как индивидуально, так и групповыми, так и группами. Есть группы с детскими церебральными параличами. Группа состоит из шести человек. Вот в данном случае занимаются больные индивидуально, потому что они с различными диагнозами планируется собрать группу с заболеванием бронхиальной астмы, которая будет состоять из 10 человек. В данный момент, ну, на сегодняшний день, у нас занимается 28 человек. Конечно, эта цифра мала. Мы приглашаем сюда еще, еще, ну как, чтобы в месяц у нас, как требуется у нас администрации, не менее 75 человек посещала наш центр. У меня в данный момент посещает 10 пациентов. Обслуживаю я инвалидов первой и второй группы по назначению врача. За одну ставку 35-36 единиц и где-то приблизительно 15-18 человек, пока не будет еще одной вакансии массажиста. Для того, чтобы обслужить полностью персонал инвалидов первой и второй группы, их у нас в городе где-то 6 тысяч чем-то, приблизительно, я точно не знаю, приблизительно, надо будет, наверное, еще одного массажиста. Я пенсионерка, мне то 76 лет, одиноко. Прошла той участник войны и болию и печенью, и желудком, и поджелудочную, и этим сахантрозом. Пришли в соцбезу и говорят, что так и так открылась такая больница, вы можете пойти и, то, и полечитесь. Я хожу это полтора месяца, той полтора недельки работаю. У Меня дуже оце было. и оце все, и ноги, и руки, ну все мне болело. Я скована была, понимаете? И тогда я пришла сюда, и дуже все относятся очень хорошо что я выношу очень великую благодарность и тем людям, кто позаботился об, кто позаботился этим, что, что сотворили вот это нам лечение и дают нам великую помощь. Благодарю, и Ирине, Марине Ірині, Марині Петровні і врачу Ірині І це, ще масажистка теж, вона ще мене не масажувала, але вона ось гості поговорить, поговорити, розказати. Я вчора вже то посиділа трохи віддихнути, я з нею розговорювала, як її величати, не знаю. Вот. І масажистки, ну не знаю, як же мені її говорили, я вже забула. Очень приємні всі люди. Ви знаєте, що навіть що і болить, виходиш, і від їхніх розговорів, що вони так себе обіжну. Ты, же, ты прямо идешь домой, иначе раствор, и молодежь, иначе молодость вертается. Я очень благодарен сестрам медицинским, массажеру, и вот что здесь они очень внимательно относятся, расскажут, сколько приемов сделать, как приемы сделали. У меня вот левая сторона рука плохо работала и нога. Сейчас вот прекрасно. Сейчас уже работает, то ведра не мог поднять, сейчас хорошо работает. Ну и сейчас врач у нас здесь появился, он тоже осмотрел меня, ну, тоже внимательно. Ну и так, обслуга очень, Александр Федорович относится очень хорошо, внимательно придет, спросит. Все, вот так я к этому, так и к бабусе присоединяюсь. Так что прошу, кто В Німґату там руки, ноги, сустави. Бажа, приходіть і здесь приймуть. Оцей реабілітаційний центр має велике значення не тільки тому, що він єдиний в Україні. Його головна задача те, що він повертає комусь надію. Адже не дарма кажуть, надія помирає останньою. І хай навіть небагатьох інвалідів із тих майже 6 тисяч у місті він зможе обслужити, але все ж таки. Часты людей, надію одержить, Надея залишиться з ними.